Ребятушки, всем доброго турецкого дня. Мы уже как полгода живем в Турции, можно сказать так. Один раз уезжали только, или два, я уже забыл. На небольшой срок. И вот сейчас надо уезжать нам на месяц уже домой. Дела всякие поделать. Вот, середина лета у нас. Вот, блин. Вопрос, да, хочется ли уезжать? Да, я думаю, ответ очевиден. Пальмы, облепихты, горы, воздух, тепло, море, конечно же. Вот, конечно же, не хочется никуда уезжать. Вот, и поэтому я сейчас среди рабочего дня. Вот, горю огромным желанием искупаться. Надо вдоволь успеть накупаться до отъезда. Поэтому заехал на набережную. На велосипеде, конечно, классно. Едешь, в любом месте останавливаешься, идешь. А вот на машине не очень удобно. Надо найти место, чтобы припарковаться. Либо вот в парк заезжать. Там 30 лир парковка стоит. Ну, она тоже не во многих местах приходится идти. Давайте атмосферу. На пляже это у нас будний день сегодня. Рабочий денек. Но видите, все равно сколько народу на пляже. Зонтики. Вот так вот. Я больше люблю дикие пляжи. Вот такие. Можно, конечно, в кафе не покушал, но я уже где-то перекусил. Дурюм куриный съел, тавук. Вот, и поэтому кушать не хочу. Просто сейчас вот переоденусь и на пляжик пойду. Поныряю немножко, поплаваю. Паньки, все, я готов. И очень мне прям нравится, прям очень, что вот муниципальные пляжи, они вот, видите, здесь кабинка, душ. Там дальше кабинка, душ. Только у нас вначале, там ближе к Хурмелу, на том пляже, там кабинка есть, душа пока нет. Вот, я жду, когда сделаю. А так очень классно, что зашел, переоделся. Бесплатный душ, помылся, еще с собой какой-нибудь гель взял там из отеля, маленький такой тюбик. И все. Соль смылся, а можно хотя даже не смывать, тоже очень полезно. И пошел. Смотрите, какая сегодня прекрасная чистая вода. Сегодня такой все у нас лайф режимчик. Ой, красота. Середина лета у нас, можно считать. И вот на днях море было прохладное, поэтому сразу сейчас взял измеритель. Померим сейчас с вами воду, зарядимся. С морскими эмоциями вода просто кристально чистая. В Белике были мы, там песочки, естественно, перемешиваются. Вот недавно в отеле, наверное, уже смотрели или еще увидите. То там, конечно, вода не такого цвета. А сегодня в Кемер вот ездили за туристами, с своими подписчиками я ездил. Вака Антедон они отдыхали, или Вака Линги, я забыл. Большой вам привет, поездили посмотреть тоже вариант квартир. И сейчас я приехал туда, в Кемере. Вообще еще вода еще чище. Ну куда уж чище, да, чем такая. Кристально чистая водичка. Был какой-то разлив нефти. Была информация, да, был такой, я там ходил, гулял. Ноги мазало чуть-чуть, то есть на воде ничего не было, чисто все. Но вот на ноги потом смотришь, и грязно. Естественно, все это перемешалось. Туда на дно ушло, пару таких легких штормиков было. То сейчас вот видите, все, ноги чистые. Только одни камни, одна галька цепляется. Все чисто. Вот. Не знаю, что это такое было. То ли танкер какой-то пришел, там неправильно подсоединился, то ли еще что-то. Я пока болтаю, вы заряжаетесь, самое главное, морскими эмоциями. Этим летней атмосферой. Я вам, как всегда, ее передаю. Знаете, как классно, да? Вот люди зонтики приносят с собой, берут такие сумки-холодильники. Я тоже все хочу прикупить. Вот, разные есть. ЛАЗ-101 везде продается, недорого стоит, а есть еще с аккумулятором. Вообще классно. Так, давайте достаем градусник. Что мы там намерили? 26,2. Нормально, тепленько. Было 25 Белейки, когда мы были. Но это эгейское течение, когда идет оттуда. Там в Эгейке, знаете, у нас холодное море. Ячмелер, вот это все оттуда тащит. Все равно, блин, для середины лета 26. Еще 15 дней будет середина лета. Сейчас уже конец, последние числа июля у нас. Июня. Начнется июль. Вот. Ну, я думаю, будет потеплее. Но мы не намного, мы там сколько? Мы даже меньше, чем месяц будем в Москве. Вот, мне там мои дела порешать, по работе всякие. Сдачи. Вы пишите, поснимать, не поснимать. Может, поснимать для вас. В Москве как не снимается, там камеру вот нет желания снимать. Не знаю, что это зависит. Здесь прям всегда хочется снимать. Радовать зарядом вот этих вот морских эмоций. Все, заряд вам, я вас оставляю на берегу. Буду делать свою любимую заныру-проныру. Сейчас попозже увидимся, что-нибудь вам еще поснимаю обязательно. Пока уеду, буду сам смотреть, сам заряжаться вот этим, потому что многие пишут в комментариях, что прям, Женя, ты когда снимаешь море, вот эту всю гальку, атмосферу, ты прям запах чувствуешь, запах передается. Вот так вот. Спасибо вам большое, что вы пишете. Мне прям, когда это читаю, очень приятно. Хочется дальше смотреть. Ребята, какие кайфушки. Блин, я что-то плаваю и думаю, тепло. А в разговоре я с вами говорю, что 26, типа, это холодно. Вообще отлично, бомба. Потому что если оно будет 28, уже под 30, когда на улице будет тепло,
И море тепло, кайфа не будет, потому что не будет охлаждать. Я вот так вот обожаю поплавать, вообще без всяких полотенец, без всего. Просто так на гальку, хлоп, ложишься. И так прогреваешь спину, вообще класс. Такой шум моря слышно. О, прогреваешь. Кстати, она прям обжигает галька. Нет, все-таки. Что-то ходят, продают горячую кукурузу. По-моему, 20 или 30 лир стоит. Потому что по 20 покупал, очень вкусная кукурузка. Вот, хорошо. Давайте вам тоже заряд этих эмоций, как будто вы сами так ложитесь. Море, видите, как встаешь, пошумнее, ложишься, тише. Ой, вот так вот. Просто класс. В прошлый раз снимал, сказали, Жень, положи камеру и оставь ее так подольше полезай. Надо, чтобы море тоже было, чтобы мы тоже, говорит, покайфовали. Все, оставляю немножко. Если слишком долго оставлю, затянется. И море, кстати, так не видно, туда поближе. Давайте заряд вам еще раз. Сам прям смотрю, заряжаюсь, впитываюсь. Блин, что-то начал-то видел, снимать, скоро уезжать. И осталось всего несколько дней. Я как-то об этом так особо не думал, не вдумался. А сейчас поймался на этой мысли и, блин, сразу так грустно стало, тоскливо. Прям очень-очень. Прям уезжать не можешь не ехать никуда. Я на самом деле в этом видео хочу вам снять и рассказать там какие-то плюсы и минусы жизни в Турции за полгода. Вот. Сейчас буду потихонечку вам все рассказывать. Не забывайте, друзья, поддержать это видео лайками, вашими комментариями. Стараюсь на все вопросы отвечать лично. Вот, потому что, знаете, монетизации больше нет, снимаю так все на добровольной основе, с энтузиазме, поэтому ваша поддержка, она очень важна. Не ленитесь, нажимайте лайк и комментарии ваши пишите. По поводу квартир пишите, друзья, мне в ВК или в Инстаграм. И еще я почту буду оставлять, наверное, под видео. Тоже из кого соцсетей нету, кто хочет купить квартиру, туда пишите. Потому что вы, когда в комментариях мне об этом пишете, там очень сложно общаться. И по поводу, друзья, туров, многие мне сейчас очень стали заваливать. Жене, нам нужен такой-то отель, это считать. Сразу же Жанне пишите, она занимается туром, я им вообще не занимаюсь. Я их только снимаю, эти отели. Тоже под видео на Жанну будет ссылка. Блин, сижу, смотрите, такая штука такая, типа спасательная на моторе. Сама плавает, кто-то ей управляет откуда-то. Так быстро ездит, прикольно, да? Вот видели, спасатели тоже сидят. Я думал, это они тестируют такой новый, знаете, сколько раз электроприбор такой отправили. Нет, это тут развлекается. Прикольно. Я все думаю, какую-нибудь доску с мотором купить. Потому что какая-то у меня есть, здесь ветер редко бывает. Редко очень. Вот, поэтому тоже думаю, себе какую-то электродоску приобрести, чтобы кататься, что-то типа серфинга можно было гонять. Так, ну что, сейчас проходил мимо кукурузник. Я даже не стал спрашивать, сколько стоит, потому что я знаю, что месяц назад она стоила 20, сейчас сезон, может быть, дороже. Я просто попросил, дал 20 лир и все. Не стал ничего говорить, еще попросил, говорю, туз сварма там солью. Соль, значит, туз посыпать. Солью побольше, все. А, блин, вот эта вот атмосфера, море, кукуруз напоминает мне вот наше детство, Крым, Краснодарский край. Запах непередаваемый вообще. Вот обожаю кукурузу на пляже покушать. Очень вкусно. Прям вообще. Мясо не надо, кукурузу давай. Смотрите, ящерица. Первый раз вижу на набережной ящерицы. Я на самом деле хотел столько дел сделать, там банк свой съездить, в Зират по делам. Очки хотел съездить купить, который в отеле потерял. Без очков тяжело, конечно. С кепкой хожу. Я ничего не сделал. Я плюнул на все, остался на море. Накупался вдоволь вообще, просто валялся на гальке, погрелся. Просто вот зарядился, думаю, ладно, остальное все успеется, все сделается. А сейчас уеду, а море тоже и не будет. Давайте так потихоньку буду плюсы-минусы всякие вспоминать и вам рассказывать. Ну вот что по минусам? Блин, особо нет минусов. Курс сейчас хороший, рубль сейчас укрепился, ну и другие валюты по отношению к лире. Вот, естественно, цены на продукты, на все, на рестораны. Получается, ты ходишь очень-очень дешево, прям реально дешево получается. Вот, хотел сказать минус. Нет, специальная дорожка, видите, чтобы ездить на велосипедах. Если кто вдруг не смотрел все мои видео, так заходите в плейлист, смотрите. Я так нарелаксовался, что забыл, что... Я помню, что у меня массаж, но мне осталось 4 минуты до массажа. Надо до Лимана доехать к Максиму. Про Максима уже рассказывал. Блин, классный массажист, просто от бога. Поэтому, если кто здесь будет, заходите к нему на массаж. Я обязательно ссылку на Инстаграм оставлю под видео. Ну прям вообще. Просто вот сколько в жизни делал массаж, это самый лучший массаж. Самый лучший массажист. Вообще так проминает. Вот. По ценам, да, вот Макдональдс, любые кафе вообще. На Макдональдсе я здесь за все время, когда был, за полгода, один раз только был в Макдаке.
Ты знаешь, что сейчас те, кто меня смотрит, скажут, нас закрыли, мы бы сейчас поели бы. Не хочется, потому что здесь очень много здоровой пищи, там повсюду вот этот дурюм, шаурма, который, да, мы называем, там, куриный. Ее везде можно есть, она везде хорошего качества, стоит недорого, там, сколько, 28 лир, нет, сейчас 35 лир вместе с айраном, вот, ну, на наши деньги сколько там, 250 где-то рублей получается. Нет, я вру вам, блин, 35 лир, это вообще там 100 с чем-то рублей получается, и наешь, она огромная, там, реально там, один раз за день съел, вечером потом что-нибудь перекусить можно, и все, наедаешься. В общем, по ценам классно сейчас здесь жить очень, да, как бы цены растут за счет того, что инфляция, курс падает, лира по отношению к другим валютам, цены чуть подрастают, но ты этого не замечаешь, потому что я раньше вам даже снимал видео там про цены в магазинах, шок и так далее, я потом просто перестал снимать, потому что я понял, что это по отношению там к московским ценам это просто вообще, не знаю, раз в 10 все дешевле. Вот, фрукты, овощи, все это такое вкусное, курица, все тоже очень вкусное, все какого-то качества очень хорошего, вот, поэтому, не знаю, одни плюсы пока что только. Но из минусов можно отнести как бы высокую цену на бензин, там сколько сейчас, 27 лир стоит бензин, я сейчас заправлялся. Вот, если кто не знает курс, вы просто забивайте в Google сразу курс лира и к вашей валюте, рубль, там, гривна, доллары, франки, все что угодно, и вы сразу, ну, как бы поймете, сколько вот на момент съемки, не на момент съемки, а вот на момент, когда вы смотрите видео, сколько вот у вас там будет получаться цена. Вот, так будет лучше, потому что курс цена меняется. Так, в банкоматах, вот, Зират, банк, еще какие-то карты МИР сейчас работают. Сейчас, кстати, еще больше банков становится работать. Почти везде принимают карты МИР, уже крупным буквам пишут, принимаем карты. Вот, во многих банкоматах, там в Деннизе стало работать, еще в других не пишут подписчики, что в каких банках еще работают. В общем, все больше и больше банкоматов, где все можно снять лиры, курс хороший, поэтому, блин, сейчас жить вообще одно удовольствие здесь, честно. Вот лето, да, вот, кстати, я думал, что летом будет очень жарко, считайте, сейчас уже середина лета практически, вообще нормально. Прям у нас, мы ночью даже кондей не включаем, так иногда вечерком охлаждаем, у нас как бы такая северная сторона возле гор, вот, но ночью мы не включаем, мы ночью открываем окна, у нас все продувается и вообще нормально. Вполне. Иногда бывает жарковато. Ну, если совсем жарко, можно кондей чуть-чуть включить и охладить. То, что из минусов, там цена на бензин, это как бы все индивидуально. Вот смотрите, как раз приезжаем, заправку, вот здесь на набережной есть. Эти 27 лир с копейками. Сейчас сравнялся дизель, даже дороже стоил, дизель 30-ку стоил, сейчас тоже 27 стал стоить, чуть-чуть упал. Потому что доллар упал чуть-чуть. Это потому что, ну, индивидуально мне просто машина тут по работе нужна, чтобы вас встречать, катать по квартирам, по ресторанам ездить. Вот. Ну, нужна машина, а так я больше люблю велик, вообще выехал, все здесь равнина везде, ездишь, все гладкое, вот, без проблем, то есть не надо в горку никуда подниматься, хотя я вот даже в гору так ни разу не доехал, и все, поэтому минус, можно сказать, такой, не очень нужный на бензин. Велик и ногами, и на самокатах здесь на чем угодно может перемещаться. Свет здесь очень развит, везде дорожки есть, все это классно, все для людей сделано. 8 километров набережной, да. То есть любое место, куда захотел, он побегать можно, все что угодно, поплавать. Некоторые прям вдоль плавают. Вот. Поэтому, блин, ну реально пока что вот одни плюсы. Видите, как все. На велосипедах катаются. Дорожки специальные. Отдельная дорожка для велосипедистов, отдельная для бегунов. То есть такая прорезиненная дорожка. И вот по всей набережной можно вот так вот. Основной, конечно, плюс это море. Море, природа, экология, воздух. А что касается каких-то стычек вообще, вот за все время, когда я живу, ни от кого не слышал, что какие-то проблемы были, какие-то стычки между нациями, там, русские, турки, там, украинцы, вообще все как бы в порядке, все гладко. Полиция очень строго за всем следит, потому что здесь сразу депорт, какая-то стычка, все депортируют с запретом на въезд, а отсюда никто уезжать особо не хочет. Поэтому все здесь очень мирно, потому что, ну, как бы, законы сделали, все выполняют эти законы, все эти требования, все живут дружно. Погода опять же классная, что зимой вот мы жили, тепло, плюс 15, очень редко, когда какая-то там прям холодная погода, но в основном тепло и солнышко светит. Вот, и летом тоже, я думал, что реально вот весь июнь мы прожили, я думал, что реально будет жара летом, я буду мучиться, вообще идеально, хотя я тут при этом бегаю с подписчиками, с туристами, да, показываем квартиры по жаре, блин, не знаю, нормально, вообще прям не напряжно, так что вот так.
колледж мимо проезжаю. Вот наличие садов, школ тоже. Вот, пожалуйста, хочешь турецкие школы, то есть если ты квартиру покупаешь, ВНЖ получаешь, пожалуйста, ходи бесплатно, учись. Вот, сейчас вам покажу. Вот детский садик. Наличие детских садов, вот уже русскоязычных, там и украинцы, белорусы все туда ходят, тоже очень много. Поэтому хочешь бесплатно садик, школу турецкую, хочешь платно русскую, да, там. То есть выбор совершенно такой и такой. Мы пока решили Никиту в русскую школу отдать, потому что язык он пока еще не знает, и я думаю, что просто ему будет тяжело. Хотим тоже репетитором взять по турецкому, вот поэтому решили пока что его в русскую походит годик, а там дальше посмотрим. То есть он просился у нас в турецкую, потому что он хочет быстрее язык выучить. Так, все, я приехал к Максиму на массаж. Сейчас попозже выйду к вам в эфир. У нас еще не последний день, я вам что-то позаписываю. Может быть, как-то разбавлять кадры, чтобы не с одного места надоест, да, смотреть. По массажу вот сейчас было 200 лир, сейчас 250 лир я плачу за один сеанс, это час массажа. Пишите, какие цены у вас. Чтобы сравнить, у нас в Московской области намного дороже. Ну что, перемещаемся с вами в торговый центр М5 Мигрос. Цены настолько хороши, что решили перед отъездом шмоток прикупить. Вот, в подарок всем привезти, там, родственникам. Всего набрать, и лекарства, и чего. Я себе решил даже iPhone обновить, потому что 11-м хожу, уже старый. Ну, такие сочные картинки вам в Instagram. Сейчас себе 13-й взять, Pro Max, 256 гигов здесь стоит на наши рубли, если там в районе 100 тысяч. В России он порядка 145 стоит, то есть настолько дешевле. Но здесь сейчас тоже, говорят, будет повышение. Сейчас посмотрю, если есть наличие, может быть, себе прикуплю. А так жена тоже по шмоточкам ходит. В общем, ну, обещают здесь тоже сейчас повышение цен в ближайшее время. Ну, типа инфляция. Это сейчас очень выгодно все. В общем, я заехал, затарился по полной. Очки взял, вентилятор взял. Что-то еще взял. iPhone взял, 13 Pro Max. И, кстати, до этого я еще заехал, себе ноутбук взял. Помощнее M1. Брошечку взял на терабайт. Потому что надо для работы, для монтажа. Чтобы хорошенько все монтировать. Такую классную погоду, что все монтировалось легко. Поэтому, блин, вот это, конечно, плюс, что сейчас так. Ну, конечно, это может поменяться. Вот за разницу курса. То есть, может, курсы обратно отрасти, вот по-разному. Но пока на данный момент вот так вот. И это, конечно, очень-очень радует. Ну, конечно, больше всего радует погода. Погода, фрукты вкусные. Заехал в свою любимую кафешку Торку Зиафет. Такая ран, кстати, называется. И здесь делают, очень быстро принесли. Вот такой я дырум себе заказываю. Это из говядины, из говядины с баранины. Есть еще из курицы. Вот так вот делают, очень быстро принесли. Сейчас по цене вам покажу, смотрите. Вот такой дырум, это 100 грамм, 46 лир стоит. Вот, можно с курицей взять, с курицей подешевле будет. 46 лир по текущему курсу, это где-то, ну, 142 рубля или там 2 доллара 50 центов. Ну, очень вкусно, 100 грамм, получается две таких больших колбасы. Персонал подходит, спрашивает, что за канал. Можно сфоткаться, говорит, с вами. В общем, вот так забежал, покушал. И такие кафешки, их везде много. Вот, и куриные, и баранины есть. И в чем плюс, потому что если где-то в России, допустим, в Москве там, в частности, шаурму не везде можно есть. Ходят там слухи разные, что курица испорчена и так далее. Здесь можно в любой есть, если это распространено вообще, то есть это прям кафе, например, заточено. Можно на тарелке взять нарезанную шаурму, можно на лаваше. Вот и здесь в любое место садишься, в любую кафешку, вот, ешь шаурму где угодно и никогда не отравишься. Вот это очень плюс большой, что можно быстро перекусить и недорого, и вкусно самое главное. Такие еще огурчики приносят, смотрите, перчики острые. Ну, к перцам я как-то не очень пока привык. Я вначале ел, потом сорвал себе желудок, и у меня очень сильно болел. Надо привыкать, сейчас они очень острые. Всем приятного аппетита, я начинаю есть свою колбасу. Что хорошо, они здесь еще и на русском немножко понимают, поэтому если вы не знаете турецкий, английский, можно на 3 языках: турецкий, английский и русский. По адресу, не знаю вам объяснить, это рядом с Доминос Пицца. Вот. Ну и что, можете прям название вот это: Зиафет, Донор, Торку вбивать в карты, там, Яндекс, Google. Все, и вам покажут это местечко. Вот здесь лиман у нас получается, там дальше Хурма, вот где-то так. Да, вон там матрешки, как раз вот перекресток туда, море у нас идет. И здесь вот так матрешка, вот сюда немножко. Здесь же рядышком, в 100 метрах, вот это Крепок кафе. Вон оно. Там можно русскую, украинскую кухню поесть. Оливье, борщ. Вот, очень тоже вкусно. Все, селедка под шубу, квас даже выпить.
поэтому все здесь есть. Если соскучились по местной еде, по своей, то можно здесь тоже такое найти. Это не единственная, кстати, кафешка, есть даже магазины русской, белорусской, украинской кухни, вот, и даже свинину продают здесь. Так что все можно найти. Смотрите, покажу вам, как приходит считать электричество. Вот так вот на доску в подъезде, вот так вот нашем, вешают за воду и за электричество. Если наоборот, вот за воду, вот за электричество. Можно ходить на почту оплачивать, там на саму электрическую, вот эту вот офис по электрике там оплачивать. Я оплачиваю. Привет. Вот у нас, смотрите, как все купается. Я с утреца сейчас нанырялся, дома поработал и сейчас еду на массаж, на свой курс массажа к Максиму. И потом по делам. Блин, вообще кайф, конечно, да? Обалденно, смотрите, какая красота. Наконец-то я вам днем покажу, как это все выглядит. Можно оплачивать в банке. У меня банк турецкий, да, там Денис и Зират у меня. Я вот прям забиваю вот здесь. Вот смотрите, у меня вот последние платежи за воду 137 лир, за электричество 354 лир. Ну, мы уже кондей стали включать. Периодически до этого было за электричество 157 лир. Вот. Ну, интернет вот 173 лиры, но это там, по-моему, я сразу за 2 месяца оплачивал с половиной, там 130 лир у меня в месяц идет. И еще до этого за воду 128 лир. То есть получается, видите, как дешево. Ну, на 3 где-то умножайте. То есть вода вообще дешевая, электричество тоже, ну, недорого прям совсем. У нас в Москве намного больше. У меня только одна коммуналка зимой 20 тысяч мы платим. А сейчас без отопления где-то там 13 тысяч. То есть у нас одно отопление, там 8 с лишним тысяч рублей получается. Такие цены. А здесь вот электричество платите, воду платите. И айда 330 лир, вот прям кападжи мы платим. Вот. И все. И налог за квартиру там 0,0 с чем-то от кадастровой стоимости. В общем, какие-то копейки раз в полгода платится. И все, получается очень-очень экономно здесь жить. То есть, ну, реально не дерут ни за какие капремонты, еще что-то. Вот, потому что у нас тоже один капремонт пришел нам этот 65 тысяч. За предыдущего хозяина вот так вот нам насчитали. И каждый месяц тоже, по-моему, там по 4, что ли, тысячи или сколько. Ну, в общем, много начисляют. Вот, напишите, кстати, как у вас с капремонтом, какие суммы приходят, потому что я считаю вообще просто, ну, блин, неоправданные какие-то платежи, почему ты должен платить за что-то, когда у тебя ничего не ремонтируется. Наша велопарковочка. Сын здесь велик стоит, у меня внизу, но сейчас будем уезжать, тоже вниз переставлю велосипед, чтобы на солнце не выгорал, потому что, видите, солнышко светит, зимой здесь больше тени, а сейчас вот меньше. Где тут Никитос? А, вот Никитос велик, блин, смотрите, как быстро выгорел, офигеть, был зеленый, очень сильно выгорел. Так что надо вниз, конечно, убирать. Так, все, я погнал. Ну и, конечно, хорошо, что есть подземная парковка, потому что когда вот так вот на солнце стоит машина на жаре, то, конечно, здесь пипец как нагревается, садишься как в Ташкент вообще. Вот. Ну, кондей включаешь, охлаждается, но есть подземные, там, конечно, так машина не нагревается. Я себе еще пленку сюда сделал такую, знаете, ультрафиолетовую, чтобы меньше проходило жар, но все равно нагревается сильно. Блин, как же быстро летит время, только вот недавно сюда приезжали, зима была. Тахтакали, он магазинчик сейчас проехал, я туда первый же день поехал, купил велосипед после покупки квартиры, а сейчас уже, блин, уже лето, вообще время пролетает просто незаметно вообще, прям даже как-то грустно, что так вот быстро пролетает время. Решил я напоследок еще на пляж заехать, сейчас каждый день стараюсь на пляж ездить и заодно, думаю, в Макдак уже заскочу, возьму с собой на пляж сейчас поем. Смотрите, я сделал себе Mac Royal меню, да, там идет комбо, получается, Mac Royal и картошка и этот, как его, кола 76 лир. Это я вот сейчас по курсу 3 рубля 30 копеек, 245 рублей. Кстати, я, знаете, как решил сделать? Вот так вот вам делаю, ставь на паузу, тут все валюты отображаются. Вот 76 лир, 245 рублей, $4,5. Вот это классно, да? Так удобно будет вам сразу. Так же, как у нас раньше работал, то есть заказываешь, а потом ждешь на выдачу. Я совмещаю приятное с полезным. Макдак, напротив моря. Здесь же есть кабинки и душ, что удобно. Сейчас еще после массажа так маслица, можно будет сейчас помыться. У меня всегда с собой шампунчик небольшой есть. Смотрите, какая красота, пальмы, да, все зеленые. Вот там банановые деревья растут. Мы с вами этого еще не видели, да? Красотища. Блин, обалденно. А вот это я не пойму, это что-то городской пляж или нет. Видите, тоже шезлонги. Хотя, может быть, платно, скорее всего, все шезлонги платные. Лечение рум точно бесплатно, в душ можно в любой забрести. Никто ничего не скажет. Блин, какая красота, как я буду скучать. О, здесь даже пирс, кстати, есть. Да, вот видите, какое разнообразие пляжей. Бары. О, там кто-то кайты надул, смотрите. Или кайты, или эти. С моторчиком. Хочешь шезлонги, хочешь не шезлонги. Хочешь такой дикий пляж. Мне больше дикий нравится. Да, по-разному.
Давайте еще раз заряд вам морских эмоций. И идем нырять. О, это я даже не узнал, представляете, это Алабама наш, вот этот пляжик, где мы на Алабаму ходим. Кафе, так называемое. Все, оставляю вас здесь, сейчас будет нырять, потому что еще потом дела. Вот такой вот у меня пикничок на берегу моря. Картошка здесь отличается от московской, другой вкус чуть-чуть, но вкусно. И вот макроил, покажу, как выглядит. Вот так, да. Я в прошлый раз ел, мне понравилось. И здесь, видите, сырного соуса нету, есть кетчуп, вот такой, как раньше у нас шел, и майонез не дают. Блин, картошку дали не свежую. Ненавижу, когда картошка не свежая. Вагнуться иду, там такая все прям горячая была. Вот. А булка очень вкусная, вообще просто бомба. Кто уже пробовал вот эта вкусная точка, я вот хочу сейчас тоже покушать, а потом прилечу домой и там вкусную точку попробую. Потом вам расскажу, а кто уже пробовал, тоже сравните, как вам вообще, кто там был. Вкусно, невкусно, сравнить с Макдаком, какие ощущения там по сервису, по вкусу, по еде, по картошке. Потому что ингредиенты все те же самые должны быть, и котлеты, и булки, это все у нас производится. Я думаю, что там все одно и то же должно быть. Сейчас самое главное, чтобы вообще они, конечно, менеджмент выдержали вот всю эту систему, чтобы все это работало и приносило прибыль, чтобы никуда это там не расходилось по карманам, потому что если все куда-нибудь разойдется по карманам, то бизнес рухнет. Вот. Ну, конечно, хотел, чтобы все жило, чтобы у нас там тоже все работало. Все, всем приятного аппетита. Сейчас кушаю, еще купаюсь и поеду по делам поснимать. Там вам еще несколько квартир, там на аренду, на продажу. Я думаю, что я их вам раньше выложу, потому что иначе не актуально будет, потому что квартира очень быстро уходит все. Под арендой, под продажу. Давайте еще заряд вам морских эмоций. Так, ну сейчас еще намерил воду. 27 градусов, все равно течение есть, оттуда течет, прям когда плывешь, сносит. Сейчас, смотрите, как море немножко разбушевалось. Это просто вообще, не знаю, такая красота. Вот, напоследок решил мне все сделать, такие волны подарить. Если завтра уже все уезжаем, я прям вообще не знаю, как напитываться, если жить здесь прям всасывать эмоции. Камеру сейчас засасываю туда, чтобы потом смотреть, заряжаться, вас всех заряжать. Не знаете, как красота необычайная, смотрите. Камера сейчас глаживает волны, там широкий угол. Но очень красиво, да? Я думаю, что эта красота передает. Решил вас с собой сюда взять, поглубже, чтобы вы прям ощутили. Какие-то, правда, водоросли принесло, потому что волны, когда волнение, всегда водоросля какая-то приплывает. Ну, это натурелла, ничего страшного. Давайте заряд вам всех этих морских. О, как хорошо. Как не хочется уезжать. Тут реально вообще не хочу уезжать. Хоть, знаешь, на месяце такое ощущение, что уезжаю, блин, надолго. Ладно, чтобы мои слова не были пророческими такими. Очень надеюсь, что на месяц. Не больше, даже там 30 чем-то недель у нас получается. Билеты мы уже сюда обратно взяли. Вон там кайты понадували. Видимо, ждут ветра, видимо, будут сегодня кататься. Тоже надо сюда кайт перевезти. Совсем обленился, блин, аквабокс с собой не беру. Как бы хорошо бы аквабокс взял, ну, хотя бы под водой вам показать. Я и очки перестал брать вообще за это время, ни разу в очках не плавал. Не надо брать, да? Но здесь как мало живности. Здесь тогда Кемер, подальше можно отплывать. Есть живность морская хорошая. Вот, может, надо когда-нибудь туда экскурсию взять, поплавать. Обалдеть, сколько там кайтов надули. Раз, два, три, 4, 5, 6 штук. Или это парапланы какие-то. Но это не кайты, это точно надувайстики без баллона спереди. Видимо, парапланы сейчас полетят куда-то. Опаньки, смотрите, сейчас подъехал посмотреть, как тут на нашей набережной, ближе к Хурме, уже тоже душ сделали. Видите, переодевалка была, душа не было. Душ сделали. Помните, трактора ездили весной? Вот они как раз и прокладывали трубы, чтобы сделать такое добро. Душ с пресной водой. Пальмы, конечно, вообще распустились летом, да? Зелененькие стали. Все классно. Я ни разу в это кафе так и не попал. Биг Стоп, там еще и тренажер, там внутри бассейн. Музычка все время какая-то играет, но ни разу не попал. Туда у нас уже все как бы конец пляжа. Ну, еще чуть-чуть, туда есть дорожка. Видите, здесь тоже сейчас строят, но что-то поздновато. Вот эти зонты делают, лежанки. Уже середина лета. Они только все делают. Задержались они с сезоном. Здесь вот видите, ближе как бы к Хурминскому пляжу, я вот так называю. Здесь побольше народ. Ну, вот так как бы не так много, когда вдаль смотришь, кажется, уже больше народ. Ну, так все равно примерно. А вот туда поменьше получается. Видимо, больше людей, кто сюда приходит пешком. Здесь остаются. Ну, море все равно, видите, немного народа. Видите, есть места, где уже побольше народ. Кто-то даже с палаточками приезжает. Смотрите, как то густо, то пусто. Видите, здесь как поменьше народ. В общем, везде ходите, находите все местечко. Здесь тоже сделали душ вообще, все.
супер. То раньше приходилось туда подальше ездить, потому что там водичка свежая. Чтобы потом, когда бегаешь, не соленым бегаешь, ну, если бегаешь, не потеешь. Все, видите, как здесь тоже просторно. Тут у нас прям вот буквально первый пляж, вон там вот Хурма у нас там 2 километра. Народ, видно, там по лестнице спускается, и лень идти, а видите, бок прошел, там 50-100 метров, все, видите, уже здесь даже у нас в Хурме просторно, свободно, он хоть ложить хоть десятером. И такая чистая водичка. Ну, она, естественно, одна. Вон там с вами были, сейчас вот здесь. А здесь наверху вообще удобно, здесь прям парковка есть. Видите, палатки, здесь можно приезжать на машинах, такие кемпинг. И вот там вот так вот по машине сижу. Пенечек там есть и палаточки, видите, народ представляет. И здесь тоже пляж. Что, прогулялся, посмотрел, вам показал. Ну, конечно, туда дальше набережная поинтереснее, потому что нет вот этого обрыва, нет вот этой стены. За счет того, что ее нету, получается ощущение простора больше. Там дальше. Поэтому. Ну и здесь тоже хорошо. Везде хорошо. Главное море. А все остальное это мелочи. Блин, живя в Турции, конечно, ты понимаешь, что вот это вот, блин, кайф. Вот в Москве не так совершенно живется, по-другому. Здесь в 1000 раз лучше. Сейчас пришли в ресторанчик, кафешечку Тавук. Донайси, может, кто-то узнал, у них сеть, много где такие есть заведения. Коля супчик заказали, порцию такой с курочкой. И вот у меня этот говядина, соусом барбекю, смотрите, огромная порция. Здесь салат, макароны, вкусный суп. Вкусная морковка, суп и курочка. Вкусно корм. А у Никиты вот курица. Вот курица стоит 50 с чем-то лир, а говядина подороже, 70 с чем-то лир. Но это тоже очень дешево получается. То есть моя где-то 250 рублей, а Никита где-то там до 200 рублей. И вкусный лимонад, 16 лир. Почему очень вкусно здесь готовится. Вот так вот выглядит это заведение. Очень вкусно. Даже не доели, дети, естественно, с собой можно взять, все складывают, ланчбокс. Очень много кафешек здесь, везде. Там у нас море. Еще прям в картах забиваете поиск. И все, Тавук, Донайси. И приезжаете. Ребятушки, 10 утра следующего дня. Я никогда не показывал атмосферу утром на пляже. Смотрите, 10 утра, я уже после массажа. Так атмосфера на пляже. Здесь гладь такая на море. Рыбки свежие ходят, продают, смотрите, прям только выловленные. Здесь порт рядышком есть, и оттуда ходит. Видите, 10 утра, блин, а на самом деле народ уже так. Все приходят с утра поплавать. Ну, правильно, так и надо, в воде отдыхать, вот на этом плавай. На каяке на таком, на сапсерфе. А тоже такой привезти. Классно с утреца тоже. В общем, вот такая вот атмосфера утренняя на пляже. Ну, прям, знаете, пляж. Классно. Утром надо вставать, рано ходить. И сегодня пораньше встал. На массаж 9 уже на массаже был, 10 уже на пляже. Сейчас дальше пойду. Квартиру поснимаю еще перед отъездом. Такие дела. На самом деле народу немного. Ну, очень хорошо, море теплое. Это где мы вчера с вами бегали вечером, как я называю, Хурминский пляж буду называть. Ну, все, самый ближайший от Хурмы, вот раз приезжаешь, и сразу же он начинается. Поэтому у нас будет Хурминский пляж. И вот он кемпинг, про который говорил. Видите, здесь стоят машинки такие, палатки вот прям в деревьях. То есть можно приехать вообще бесплатно тут на кемпинге остановиться. Парковка вот такая вот. Мы как-то с вами зимой здесь гуляли, я помню, когда квартиру только купали, ходили. Бесплатная парковка, заезжаешь сюда и ставишь. Не знаю, может быть, за кабинку надо за кемпинг платить. Вот я заехал сюда бесплатно, без проблем. Максим мне не разрешал купаться после массажа 2 часа. Максим, прости, я не могу, ты же знаешь. Я обожаю море. Ну ничего, я так. Море теплое, потом на камнях еще прогревание сделал, потому что мышцы разгоряченные. Так, сейчас еще приехали в район Мурат-Паша, Джамир Дмикара, как-то так называется. Вот. Тут дом, но недалеко от моря, тут получается до моря метров 600-700. Вот. Я так фоточки сделал, там жильцы живут сейчас. Я еще вам сюда прилеплю. Посмотрите, может, кому интересно. Цена в районе 150 тысяч долларов на данный момент. 150 тысяч евро. Большая площадь. Прямо дорога, то Авлару идет, к морю туда. Фоточки вам ставлю с дрона. Мигрос тут все рядом, автобусы. 3+1 там, 145 метров. Местечко с пальмами классное, кто помните, тут проезжал. Я прям это место очень люблю снимать на видео, вообще классно, да? Такое пальмовое место. Вон там 3 дома у них.
обед в моем любимом месте с Друмом. Они откуда-то узнали, что вчера был в Макдаке. Картошка не свежей. Дали мне картошку жареную, прям свеженькую такую, причем просто так, бесплатно. Видите, сейчас снимаю. Задобрить слушай. Ну, здесь и так все очень вкусно, все очень классно. Можно не задабривать. Всем спасибо, очень приятно. Я вчера спрашивали, какой у меня канал, там нашли. У меня 70 тысяч подписчиков. Да, меня так поздравляют, наверное, точно увидели. Всем приятного аппетита. Это сейчас время 3:30. Это у меня первый прием пищи, даже не завтракал сегодня, только на кофе. Ездил сегодня, много квартир снимал. Вот, ну, в другом видео будет прям плейлист, заходите. Квартиры в Турции, я думаю, я их уже выложил. Может, если кто не видел, заходите, смотрите. Много чего интересного поснимал. Ну и под вечерок субботний мы в Дубай, в бич, лаунж приехали. Если поесть можно и на шезлонгах поваляться. Как-то показывал, здесь мы вечерком сидели, а сейчас вот днем приехали. Сейчас не за стол, а за шезлонги пойдем. Здесь такой прикольная музычка. В общем, лежаки здесь стоят. Одна штука 80 лир, вон там 500. Две штуки. То есть чем ближе к морю, тем дороже. Ну, можно и без лежака на гальке. Оля измазюкалась на гальке все. Ну, прям рядом. Вот я недавно здесь был, кстати. Я, по-моему, даже в этом видео был, да? Без разницы. Вода, смотрите, кристально чистая. Сейчас вот мы, знаете, что обнаружили? Заходишь, как будто вот отсюда прям из-под земли ключи бьют. Прям холодная. Где-то холодная, где-то теплая, где-то холодная, где-то теплая. И также, когда плывешь, где-то волнами. Вот вы наконец-то Никиту увидите. Никита, привет! Привет! Никита, на море не бывает. Приехал, говорит, Никита, собирайся, едем на море. Не хочу, и все, говорит. Что за дети пошли? А вот вытащил, уже все, из воды не вынешь. Радуется, плаваем здесь, играем. Поль, теплая вода, Поль. Так вот. Но мы на самом деле с детьми редко на море бываем. Я чаще всех на море бываю, что знаете, я люблю. Я днем постоянно заезжаю, еще когда. А дети так, не всегда. Давайте вечерний закатываем этот. Завтра уезжаем в 8 вечера, поэтому это, наверное, последний закат в этом сезоне. Не, ну потом вернемся, будет новый сезон. Класс, да? Ой, горы, море. Буду скучать по этим пальмам, по этому солнцу. Целый месяц тоски. Сложно. Скажи нам, как ты плавать научилась? Как собачка. Как собачка. А как папа? А как папа? Только уши не мочи. Недавно отит был, поэтому до сих пор нельзя уши мочить. Поэтому и на море долго не было. Папа, подожди, я покажу, как давай. папа. Нет, ты сейчас так уши намочишь, не надо так. Ладно, друзья, давайте вам заряд морских, солнечных. Пойду сейчас заныр-проныру сделаю. Ой, будем, Никит, дома, да, пересматривать? На даче. Бассейн в этот раз большой наливать не буду, только маленький налью. Потому что нет смысла на 3 недели его собирать. А на даче мы будем, наверное, всего дней 2. Еще дела есть в Москве. Не знаете, что я решил вас с собой взять, отплыть подальше. Сейчас покажу вам, какой классный вид оттуда, с моря. Наша рубрика «Плавание одной рукой» возобновляется. Потому что когда ты отплываешь в море, конечно, совершенно другой вид. Никит, я тебя держать не смогу, я с одной рукой плыву. Так что рассчитывай свои силы сам. Смотрите, как вот так вот, да? Такие эмоции. Буду вам передавать прямо отсюда, из моря, из глубины. Жалко, какой вокса нет, вода очень-очень чистая, кристальная. Вот так вот плаваешь, когда отсюда плываешь, видите, уже пляж по-другому выглядит. Пальмы, зонты. Вот так вот, очень красиво. Такие кадры я вам редко очень делаю. Как вам нравится? Надо еще на обложечку такое сделать. Новую обложку. А здесь, когда плаваешь, да, слышно? Где-то там где-то лежат, слышите? Шум такой пляжа. Как на пляже вот так не ощущаешь, не слышно. Потому что соседний шум рядом с тобой забивает его. Тут только мое дыхание иногда забивает. Ну как, друзья, передаются эмоции, нет? Ощущаете, что вы на море? Давайте ванночку набирайте, на повтор назад отматывайте. И смотрите. О, Никит ко мне подбирается. Вот отсюда, смотрите, вот видно, да? Вода прозрачная.
Это кристально прозрачно. Фух. Обратно. Полька меня встречает. Никита вам сейчас расскажет какую-то интересную историю. Ой, тихо, сейчас Никита слышим внимательно. Вы знали, что есть такое море, называется Мертвое? Оно настолько соленое, даже если вы просто вот так ляжете, оно будет вас поднимать. Где находится это море? Ну, честно, не знаю, но это просто... В Израиле. Правильно, я угадал? Кто угадал? Пишите в комментариях. В Израиле. Лайков! Потому что я помню, как И без лайков, помнишь? Когда раньше говорил, без лайки. Только лайки ставьте и подписку, конечно же. Потому что посмотрите, я помню, как собачка. Вы прям раз? Прям до вечера, до заката на пляже побыли. Солнышко проводили. Мы решили не уходить, решили здесь остаться, сейчас живая музыка еще будет. Немного покажу цены. Если что, ставить на паузу, все разгляньте. Там лето, там 40 лир. Пиццу вот мы делим маргариту. 4 сыра 100, 110 лир. Салат по 55 лир. Что-то еще. Ну так, ставьте на паузу, еще разглядывайте, где что есть. Так, вот коктейльчики. Вот апероль шприц, к примеру, 130 лир. Пиво. Пиво здесь дорогое. 70 лир. Фильтр сис тоже 70 лир. Хотя магазин сейчас 30 стоит. Ну, кола, фанта по 25. Хотя вот так везде в кафе 16 стоит. Ну, чем ближе к морю, тем дороже. Давайте. Наша прощальная вечеринка. Условно прощальная. Давайте. Там прощальная вечеринка. Ну, порция салата здесь не маленький, смотрите. Вот это салат с тунцом я себе взял. Вот такая вот лайв-мюзика началась. Очень красивый, кстати. Так, музыка все лучше и лучше тут. Скорпионс пошел. Смотрите, какие песни пошли. Я вначале подумал под фанеру. Нет, живую поет, офигеть, да? Вообще красота. Вот такой песенку мы уходим. Goodbye, my life. Народ здесь, когда наверх поднимаешься, на Бродвее гуляет народ. Хотя время у нас уже 11 часов, 11:05. Прям вообще живая улица. То, ребятушки, у нас сегодня день отъезда. Мы с вами давно, знаете, куда не заглядывали? Вот сюда, в сад. Здесь произошли большие изменения. Я вам сейчас их покажу. Я вам давно хотел показать, но что-то все не успевал. Смотрите, у нас тут гранаты. Помните, когда мы ходили, здесь были сухие ветки. Вот такая красота здесь уже появляется. Нас не будет 4 недели все-таки, да, практически месяц нас не будет. Мне интересно, когда мы приедем. Это у нас 1 числа августа будет. Будут ли они здесь еще или уже соберут урожай, если кто знает, напишите. Интересно будет, потому что это время я еще буду, наверное, в России, когда вы смотрите это видео. Смотрите, какие прекрасные плоды гранат. Ой, потому что их буду здесь собирать. Кто-то из них вино делает, кто-то еще что-то делает. О, я бы тоже пособирал, покушал. Вам бы показал. Вот видите, даже маленькие такие деревья с гранатами есть. Там, не знаю, не лазил, там какой-то перец рос. Здесь вроде ничего такого больше нет. Где-то апельсины еще росли. А, вот какие-то, видите, фрукты. Вот плоды еще. Кто знает, что за плоды, что за деревья, тоже напишите. Не знаю, что это такое, срывать не буду, пусть растут обязательно. Оливки, вот оливки пока. А, тоже, смотрите, появляются. Я даже не видел, если с камеры не брал бы, даже не заметил бы. Видите, оливочки. Приедем, соберем, и говорят, вручную можно брать, мять специальной штукой и солить, там, мариновать, все это делать. Тоже хочу попробовать, потому что очень люблю оливки, маслины обожаю. А натуральные, это вообще обалдеть. Это, по-моему, вообще виноград, кстати, да? Тут, по-моему, плодов нету. Так, в общем, вот такие дела. Приедем, посмотрим, что будет. Удастся ли нам красные плоды снять. Будет. Ну, снять я имею в виду с дерева. А сейчас я поеду на набережную, заберу машину. Ну, вчера приехали и решили ее там просто оставить. Мы так уже не в первый раз делаем. Вот, поэтому с этим тоже проблем нет. Оставляешь машину где хочешь. Вот, потом сейчас съездим в такси. Заберу ее. Ай, бассейн наш любимый, буду очень скучать по бассейну. Вы тоже, кто будет скучать? Давайте поближе. Запечатлим солнечные кадры. Вот заберу машину, запаркую ее здесь. И скоро уже трансфер приедет. Еще чемоданчиков подсобрать надо. Кошаки тут лежат. Не бойся. Такси тут я уже рассказывал, прям по кнопке заказываешь, а у меня телефон вообще записан.
на каждой этой штуке есть телефон. То есть он сделан свой, в разные по районам они делятся. Значит, у нас по Хурме такси. Звонишь, заказываешь. Такси, называешь свой сите. Так, ну вот он, наше вчерашнее вечернее кафе. Ну и наше любимое море, блин. Я каждый раз вижусь с морем, вижу его как в первый раз, да, вот у меня улыбка просто пробивается моментально. Просто любовь моя. Конечно же, оставить машину это был повод, чтобы сегодня приехать искупаться. Ну, в общем, получилось так, но на самом деле очень хорошо так получилось, потому что если не машина, я бы сюда не приехал. То есть сейчас сборы, чемоданы проливали, а так вот, ну прям вообще, о, прям, ну любовь. Надо еще будет это, перед трансфером тоже сюда заехать, тоже искупаться. Мне вот как бы ничего не надо, только море давай вот прям. Заряжает она меня просто прям по полу. Я сейчас хочу не заряжаться в Москве потом. Кочегарить как положено. Ой, запах просто блаженный, прям, знаете, как пахнет море, прям реально есть запах. Все, отправляю вам туда запах. Море уже, наверное, вам надоело, в этом видео вот столько же было. Мне кажется, я так сейчас на море не было, как это последнюю неделю. Все, последний вам заряд в этом сезоне. Мне все говорят, что нельзя говорить прощай, там, последний. Блин, я вообще вот не верю, если я так говорю, не знаю, все им говорит. Не надо так говорить. Все нормально, что. Поэтому все суеверие, мне кажется, поэтому самое главное это вот. Что, все, говорим этому. Пока-пока. Скоро увидимся. Друзья, и говорим пока-пока этому виду, этим горам, этой зеленушечки. Вот у нас, кстати, эти завелись, слышите, цикаты, стрекочи, как и в отелях везде, тоже в июле, августе начинают. Но очень приятно, знаете, так не шумно, не забивает слух. Прям приятно, не так расслабляющий, как белый шум, так называемый. Все, пока-пока, горы мои, любимые. Кончик мой, любимый, тоже здесь сижу, работаю. И загораю иногда, чтобы он все убрали, чтобы тоже не выгорало. Велосипед тоже не подъем только убрали, потому что выгорает от солнца очень сильно. Все, надо ехать, потому что сейчас это скоро трансфер приедет, все копаюсь. Грустно уезжать. Ой, совсем не хочешь. Поль, хочешь уезжать, нет? Нет, хочу. Почему? Катя хочу. А, по сестре скажите? Да, она мне подарила. Друзья, вот мы и в аэропорту уже. Как давно мы здесь не были, да? Вот. Я даже не соскучился по аэропорту, честно. Окей, хочешь уезжать, но не хочешь? Турция лучше? Все, остаемся. Идем обратно. Так, это какой-то другой терминал. Здесь народу вообще немного, видите, там стойки. Народу мало. Потому что никто не хочет уезжать. Все хотят только прилетать. Здесь все быстро прошли. Ноутбуки, iPad просит выложить. Выкладываем сразу. Воду здесь не забираем. Давайте атмосферу вам здесь в аэропорту тоже народу не очень много. Какие-то стойки много, а какие-то стойки мало. Мы что-то совсем рано приехали, аж за 3 часа. Я с собой шаурмы взял из своего любимого донора. Вот наша стойка. Немного народу. Здесь летим мы туркщим. Ой, у нас совсем мало народу. Что все контроли пройдены. На паспортном контроле, поскольку мы же здесь больше 3 месяцев находились, у всех все нормально. Мой паспорт что-то там возникли проблемы, и он говорит, и коммент. Я говорю, да, есть у меня и коммент, дал мне коммент, он его посмотрел и сказал, все нормально. Что-то по базе не билось с моим коммент. Так, все, быстро прошли. Здесь воду у нас не отобрали, планшет, ноутбук уже сразу вынимаете. У всех вода, у меня 2. Здесь Турция вообще в последнее время никогда не забирает. В последнее время. Последнее редкое время. Все, зона duty free. Но мы ничего обычно не берем. Мы совершаем здоровую жизнь. Раки вот только в подарок можно взять. Это я не помню, сколько магазин стоил, так интересно было бы сравнить. В общем, мы набрали немного. Я что-то сейчас посмотрел. В текущем курсе там 50 с чем-то рубль за евро. Вот, к примеру, смотрите, Captain Morgan, который я люблю. 20 евро будем считать, да, это 1000 с чем-то рублей, там 1100.
цены получается дешево. Ну, в подарок, во-первых, взяли духи тут набрали и много алкоголя. И Балантайнс. Балантайнс стоит вообще 18-25. Я обожаю этот виски. Мне очень нравится. И ромчик такой обожаю. Ну, тут взяли. Цена хорошая. С друзьями встретимся. Или выпьем, или подарим кому. А Джим Бим, смотрите, вообще как дешево стоит, 16 евро. Многие очень любят бурбон. Вот. Но я не особо, мне больше обычный виски нравится. Видите, как вам нравится. Здесь Duty Free уже ощущается, что народ побольше. Смотрите. Видимо, здесь все концентрируется. Вся масса здесь. Глядите-ка. Индерим везде, скидочки. Давайте отсюда немного атмосферы. Где-то густо, где-то пусто. Ну, атмосфера, знаете, так в среднем. Нам перенесли рейс. Пока что на целый час. Надеюсь, дальше не будет продолжения. Мы с собой взяли шаурму. Я купил в своем этом любимом, который показывал. Ну, я так заехал купить дом поесть, мы не успели. Сюда. Еще в магазин зашел, колбасы купил. Этой, которая с индейкой. Лавашек набрал. Ну, все как всегда, вы знаете. Рейс перенесли, поэтому нельзя. Не зря это сделал, всегда с собой берите обязательно. Даже бывают такие случаи. Всегда выручает. Ну, либо пойти, может, в кафешку где-то попитаться. Но в аэропорту дороже, чем в городе. Намного. Вот, смотрите, какая там красотишка на закате. Вот, самолеты взлетают, садятся. И сейчас по-прежнему тем, кто летит в Россию, у нас сейчас 3 июля, вы смотрите попозже, надо выполнять регистрацию прибывающих либо на сайте госуслуги, либо в самолете бумажечку заполнять, вот, потом сдавать тест. Те, у кого сертификат вакцинации, то не надо сдавать. Не надо сдавать тест, заполнять все равно надо всем. И, кстати, никакие маски не нужны. Когда много народу, немного это пугает, хочется надеть, что народ на нос, на глаза. А вот кто-то только прилетает на отдых себе. Смотрите, здесь такая игровая детская есть. Большая, кстати, лабиринт. 15 минут 450 рублей. 30 минут 60. Можно на час оставить. Я такой видел круассан, а потом цену 3,5 евро. И этот рогалик 7,3 евро, блин, он 10 лир стоит. Поль, за 3,5 евро. Ну, даже Поль поняла. Объяснять ничего нет. Это 3,5 евро. Вопрос понятен. Что-то очень дорого за круассан. Давайте атмосферу. Посадки в автобус многие любят, знают. Конечно, посадочка в самолет. Пока-пока тут. Да, рядом. 3. У меня вот трое тут, а я один буду сидеть. Давно не летали, я уже отвык. Смотрите, экран тут. Пульт управления, наушники дают. Можно даже кино посмотреть. Я с собой накачал на YouTube. Смотрите, лететь нам 4 часа 16 минут, потому что через Европу летим. Если через другую сторону, то дольше 5-15 получается. Так, а сейчас к нам тут напиточки подъехали. Сок, кола есть. Я все даже пиво разглядел. Ну, вот так вот спортивша кормит. Пожалуйста, курочка на выбор. Паста вот такая вот есть на выбор. И также какие-то десерты, масло, булочка. Ну, можно пиво взять. Или любой другой напиток. Вино даже белое есть. Все бесплатно. Это тут пишет. Ребятушки, мы добрались. На выходе у вас здесь бумажки попросят, которые в самолете заполняли. Или же QR-код, который на госуслугах заполняли, на почту приходит. Все, спасибо, кто провел это путешествие с нами. Огромное вам всем удачи, как всегда, не замечайте нам никаких мелочей, заезжайтесь, там солнышко, море, вкусняшки, сейчас уже ночь у нас. Все, ну увидимся в следующих выпусках, может быть, из России сниму. Если интересно, пишите. Все, огромное вам всем удачи и пока.